Город уже погружался в вечернюю тишину, когда частный самолет Алексея Громова приземлился в московском аэропорту. Серое небо, теплый свет огней вдоль взлетной полосы. Все казалось привычным, но внутри мужчины царило странное беспокойство. Он не планировал возвращаться раньше срока, но что-то в нем не давало покоя. 3 недели назад он уехал в Европу для подписания важного контракта. Все прошло успешно, но радости не было. Алексей был миллионером, владельцем сети отелей, человеком, который привык контролировать все, кроме собственного одиночества. Его жена умерла 4 года назад, оставив ему единственную дочь, Машу. Девочке было всего 7 лет, когда она попала в аварию и потеряла голос на долгие месяцы. Врачи говорили, что это психологическая травма, и, возможно, она никогда не заговорит снова. Алексей нанимал лучших специалистов, логопедов, психотерапевтов, но все было напрасно. Маша лишь молча обнимала игрушечного медвежонка и смотрела в окно. С каждым днем мужчина все сильнее замыкался в себе. Работа стала его единственным спасением. Он уехал, надеясь, что дела помогут отвлечься. Но теперь, когда контракт был подписан, он чувствовал лишь пустоту. И вдруг внезапное желание вернуться домой без предупреждения, без звонков, просто увидеть, как живет дом без него. Черный автомобиль мягко остановился у ворот особняка. Охрана, удивленная его приездом, поспешно открыла двери. «Господин Громов, вы ведь должны были вернуться только через 2 дня». «Планы изменились», — коротко ответил он. Дом был огромен, с мраморными лестницами, картинами в золоченых храмах и тишиной, от которой звенело в ушах. Обычно здесь всегда кто-то суетился. Повара, садовники, горничные. Но сегодня царило удивительное спокойствие. Алексей снял пальто, поставил чемодан у входа и пошел по коридору. Откуда-то доносился запах свежего печенья и слабый звук фортепиано, старого, на котором когда-то играла его жена. Он остановился фортепиано, его никто не трогал уже годы. Мужчина осторожно поднялся на 2-й этаж, стараясь не шуметь. Музыка шла из детской комнаты. С каждой ступенькой сердце билось все сильнее. Он заглянул в приоткрытую дверь и замер. Посреди комнаты, залитой мягким светом ночника, сидела молодая женщина в простой одежде. Анна, его домработница. Она держала Машу за руки и что-то тихо шептала, улыбаясь. Рядом лежал раскрытый букварь, детская книга и крошечная чашка с теплым молоком. Маша говорила негромко, неуверенно, но слова звучали живые, настоящие. «Ма, вернется?» – спросила девочка тихим голосом. Анна мягко улыбнулась, погладив ее по волосам. «Мама всегда рядом, милая в сердце. А папа, он скоро приедет, и ты расскажешь ему, как много научилась». «Правда», – девочка кивнула и сжала руку няни. Алексей чувствовал, как ком подступает к горлу. Он стоял в дверях, не веря своим глазам. Все эти месяцы врачи и учителя лишь разводили руками, а теперь простая женщина, скромная горничная, сумела сделать невозможное. Он вспомнил, как несколько месяцев назад принял Анну на работу. Ей было 26. Она приехала из маленького города, чтобы помочь матери оплатить лечение младшего брата. Алексей не обращал на нее особого внимания. Для него она была просто частью персонала. Но сейчас, наблюдая за ней, он увидел не служанку, а человека, в глазах которого было столько тепла и доброты, сколько он давно не встречал в этом доме. Анна рассказывала Маше сказку. Одна птичка упала и не могла больше летать. Все смеялись над ней, но она не сдалась. Она научилась петь так красиво, что небо само захотело поднять ее снова. Маша слушала, затаив дыхание, а потом, прошептала она. Потом она встретила друга, который помог ей расправить крылья. И в этот момент Алексей понял, что его дочь – та самая птичка, а Анна – тот, кто помог ей снова поверить в себя. Он сделал шаг назад, не желая мешать, но и задел дверную ручку. Анна вздрогнула и обернулась. Их взгляды встретились. «Господин Громов, я не ожидала вас сегодня», – прошептала она, вскакивая. Алексей вошел в комнату, все еще не веря в происходящее. «Вы сделали чудо», – сказал он глухо. Она покраснела, опустив глаза.
Я просто стараюсь, чтобы Маша чувствовала себя счастливой. Она очень умная девочка, просто ей нужно немного тепла. Эти слова поразили Алексея. «Немного тепла», — повторил он про себя. Как же давно он сам его не чувствовал. Маша бросилась к нему, обняв за шею. «Папа», впервые за долгие месяцы ее голос прозвучал ясно и уверенно. Слезы выступили у мужчины на глазах. Он прижал дочь к себе, глядя на Анну. «Спасибо», — тихо произнес он. «За что? За мой дом, за мою дочь и за то, что напомнили мне, что значит жить». Анна молча кивнула. Той ночью Алексей долго не мог уснуть. Он бродил по дому, глядя на теплый свет, исходящий из детской комнаты. С каждым часом в нем росло ощущение, что его жизнь только начинает меняться. Он думал о том, что счастье оказывается не в контрактах, не в цифрах и не в аплодисментах. Счастье – это маленький голос, который произносит папа, и женщина, которая помогла этот голос вернуть. На следующее утро дом казался другим. Солнечные лучи скользили по шторам. В воздухе витал запах свежей выпечки, а где-то на втором этаже слышался звонкий детский смех. Алексей стоял у окна в своем кабинете, держа чашку кофе, и все еще не мог поверить в то, что произошло прошлой ночью. Он думал о Маше, о ее первом слове, о том, как ее глаза светились, когда она произнесла «папа». Сколько лет он мечтал услышать это снова, сколько ночей сидел у ее кровати, не зная, что сказать, и обвинял себя в том, что не смог спасти жену, не смог уберечь дочь от боли. А потом появилась Анна, скромная, тихая, с искренней улыбкой. Она не обещала чудес, просто была рядом. И именно это оказалось самым важным. Когда он вошел в столовую, Маша уже сидела за столом, болтая ногами и что-то весело рассказывая Анне. «Папа, а тетя Аня сказала, что сегодня мы будем делать блины», — сообщила девочка гордо. Алексей не смог сдержать улыбку. «Тетя Аня права, но только если она разрешит мне помочь», — сказал он мягко. Анна смутилась. «Я не ожидала, что вы захотите готовить, господин Громов. Сегодня я не господин, просто папа», — ответил он и достал из шкафа миску. Маша захлопала в ладоши. Такого завтрака этот дом еще не видел. Мука оказалась не только в миске, но и на волосах Алексея, на носу Маши и даже на щеке Анны. Смех наполнил кухню, как когда-то давно, когда его жена была жива. Анна смеялась тихо, искренне, без тени притворства. Алексей смотрел на нее и думал, как много он потерял, гоняясь за тем, что не имеет значения. После завтрака Анна собрала посуду и направилась к выходу. «Я пойду работать в саду. Не хочу мешать вам», — сказала она. Алексей задержал ее взглядом. «Вы не мешаете, Анна. Наоборот, вы сделали невозможное. Я не могу перестать думать о том, как вам это удалось». Она поставила чашку и посмотрела прямо в его глаза. Маше не нужны специалисты, ей нужна была душа, тепло, любовь. Иногда детям просто нужно, чтобы кто-то был рядом и не боялся молчать вместе с ними. Эти слова пронзили его сердце. Он понял, что не только дочь нуждалась в тепле, он сам давно его потерял. «Спасибо вам», — тихо сказал он. «Не благодарите, я просто люблю детей, они чувствуют, когда им лгут». Анна вышла, а Алексей остался стоять посреди комнаты, ощущая, как внутри него рушатся стены, которые он строил годами. Вечером случилось то, что стало переломным моментом. В дом неожиданно приехала Вероника, невеста Алексея, стройная, холодная, уверенная в себе, женщина, для которой статус значил больше, чем чувства. «Ты вернулся раньше и даже не сообщил», — сказала она раздраженно. «Хотел увидеть дом таким, какой он есть. И что же ты увидел? Свою, горничную на месте матери твоей дочери». Ее голос прозвучал ядовито. Алексей резко поднял голову, осторожней с словами: «Да брось, Лёша, она всего лишь прислуга. Думаешь, она искренне заботится о Маше? Она просто ищет способ закрепиться в твоей жизни». Он сжал кулаки. «Анна вернула моей дочери голос. Пока ты обсуждаешь вечеринки, она помогает Маше жить. Если кто-то и достоин уважения, так это она». Вероника фыркнула, не найдя, что ответить.
Ты серьезно собрался защищать служанку? Ты сошел с ума. Может, наконец-то стал человеком, твердо произнес он. Она ушла, хлопнув дверью, но Алексею было все равно. Впервые за долгое время он чувствовал, что поступает правильно. Поздно ночью он снова зашел в детскую. Маша уже спала, а рядом в кресле сидела Анна. Она читала книгу и выглядела уставшей. «Вы не должны засиживаться до полуночи», — сказал он мягко. «Я просто хотела убедиться, что Маша спит спокойно», — улыбнулась она. Он присел рядом. «Анна, я многое понял. Я долго жил так, будто чувство — это слабость. А теперь вижу, что сила — это умение любить. Я хочу, чтобы вы остались здесь. Не как домработница, как человек, которому я могу доверить самое дорогое мою дочь». Анна опустила глаза. «Я не знаю, что сказать, но если вы хотите, чтобы я осталась ради Маши, я останусь». «Не только ради Маши», — тихо добавил он. Она посмотрела на него, и в ее глазах отразилась благодарность, а может, и что-то большее. Прошло несколько недель. В доме снова звучала музыка. Маша ходила в школу, смеялась, устраивала концерты для отца и Анны. Однажды Алексей стоял у окна, держа в руках старую фотографию своей жены. «Ты бы гордилась ею», – прошептал он. В этот момент вошла Анна, неся чай. «Она улыбнулась бы», – ответила она тихо, словно поняла, о чем он подумал. Он посмотрел на нее. «Вы вернули свет в этот дом, Анна». «Нет, Алексей, его вернула ваша дочь, а я просто помогла ей его не потерять». Они оба замолчали, слушая, как Маша поет на втором этаже. И в этой песне звучало все, чего им когда-то не хватало: надежда, радость, жизнь. Через год их жизнь полностью изменилась. Алексей сократил участие в бизнесе, стал проводить больше времени дома. Он открыл благотворительный фонд для детей с нарушениями речи, назвав его «Голос надежды». Анна возглавила один из проектов фонда. Теперь она помогала другим детям, тем, кто когда-то, как Маша, боялся говорить. И каждый раз, когда Алексей видел, как его дочь бежит к ней с криком «Мама, Аня», он понимал, судьба не забрала у него счастье, просто дала его в другом обличье.